продолжить разговор про домашний спа то есть это первая в украине японская баня полного цикла сейчас объясню почему полного цикла вот ну, здесь гонт красивые связки все сделаны самостоятельно крыша не тарабанит не звенит когда зима ой когда дождь идет ну то есть вообще великолепно все красиво все четко вот из росы печь недоделанная. Сейчас обложу. То есть мы уже такую работу делали в 2014 году. И в 2014 году, в 2013 в Куреневских банях покажу потом. Ну и теперь, теперь внутрь. Здесь э, очень э, яркая атмосфера душевная домашнего спа. Вот, все в деталях. То есть это батики. То есть их э, малювала э, э, художник Наталка Громадюк э, член Спилки художники Украины, это батики, а это то, что кажуть полного цикла, это очень яскрава речь, это ящик с горячими камнями, то есть морской галькой, то есть они нагреты до температуры 40 градусов, вы на них ложитесь на простынку, накрываетесь простынкой, просто растворяетесь в этом тепле, гарантированно засыпаете. Ну все в тонкостях, в деталях, в мелочах.